Огненный привет от шоурума «Камин в доме». В этом ролике мы хотим показать паровой камин и биокамин и показать, чем они отличаются. Коротко и емко для тех, кто еще не определился. Поехали! Начнем с определений. Паровой камин – это по сути парогенератор с эффектом живого пламени. А биокамин – здесь огонь живой, настоящий, даже отсюда греет. Биокамин необходимо заправлять специальным биотопливом. О том, что такое биотопливо, из чего оно состоит, есть в нашей ленте видеоролик. А паровой камин достаточно заправлять дистиллированной водой. Паровой камин можно установить абсолютно в любые места. Биокамину тоже не требуется какое-либо дополнительное согласование со стороны пожарных служб. Но, тем не менее, если вы ищете огненный декор именно в общественное место, то вам стоит приглядеться именно к паровым каминам. Покупка парового камина вам обойдется от 70 тысяч рублей при огненной линии 600 мм. У нас вы можете купить биокамин с ручным управлением за 36 500, и огненная линия тоже будет 600 мм. Однако, если вы хотите огненный декор с подключением к умному дому, с управлением с приложения мобильного, то автоматический биокамин будет стартовать уже от 180 тысяч рублей. То есть подключается к умному дому, управляется с приложения или с экрана дисплея только либо паровой камин, либо автоматический биокамин. Всем паровым каминам потребуется розетка, так же как и автоматическим биокаминам. Однако ручному биокамину никакое электричество не потребуется. И паровой камин, и биокамин абсолютно безопасны, не выделяют гари, копоти, дыма. Также паровой камин еще и увлажняет воздух. Выбирать ли живой огонь или его имитацию – решение за вами. У нас в шоуруме «Камин в доме» вы можете приобрести как премиальные очаги The Fire, так и паровые камины Shonfire. Для кого-то будет преимуществом увлажнения воздуха, а для кого-то живой огонь прямо в квартире в мегаполисе. Особенностью паровых каминов Shonfire является, что у них очень реалистичное пламя, они самые экономичные на рынке, подключаются к любым умным домам и к Яндекс.Алисе. Есть голубая подсветка, есть приложение. Присмотритесь, если вы выбираете все-таки паровой камин, именно к Shonfire. Выбирайте то, что греет вам сердце. И паровой камин, и биокамин можно посмотреть в нашем шоуруме «Камин в доме». Мы находимся в Москве, метро Анина. Адрес высветится вот здесь или звоните по телефону. До новых огненных встреч!